Запрошую головного редактора газети Суботи Плюс Богдана Василенка. Здравствуйте, уважаемые запорожцы! В <laughs> этот довольно печальный день, трагический, но он был 16 января. Так, сначала хочется сделать пару объявлений. Первое, это что на следующей неделе начнет работать офис ВО Майдан. О месте, его расположении мы объявим уже по открытию. И совместно с нашими партнерами от оппозиции будем формировать ну, как бы сказать, э, то ли э, параллельные органы власти и, и, и параллельную программу развития города, чтобы э, мы не ограничивались только разговорами здесь. Будем рассказывать власти, как на самом деле управляется городом. Это первое. Второе. Я, к сожалению, не смогу в этом принять участие. Я, скорее всего, буду ехать в колонии Автомайдана. Но я в интернете нашел фото одного упыря. Вот этого. У меня их здесь много и говорят, что этому упрю очень не нравится, когда вот так делают. Я предлагаю, когда будет идти колонна, у меня есть 50 штук вот таких вот э, упреков, э, чтобы впереди шли люди и несли вот эти вот портреты именно в таком положении, как он должен висеть. Покажем, что мы э, о нем думаем, об этом товарище. А теперь, собственно, по э, ситуации, в том числе 16 января, что я хотел бы сказать. В Запорожье наверняка оставались умные люди, считающие Украину хотя бы отчасти демократичной. Еще оставались те, кто умел найти признаки моральности и честности на отожранных за нас счет мордах реформаторов. Но после принятия так называемых законов от 16 января этот класс людей должен был исчезнуть. Банда Януковича больше не будет играть в демократию. И раньше эта игра вызывала у регионала заставляя тратиться на подкуп избирателей и расходовать э, по назначению бюджетные средства, которые в противном случае оседали бы в их карманах напрямую. Эти игры закончены. Теперь победителей выборов будут назначать продажные судьи, а защищать продажных судей будет их личная охрана из верных диктатуре Бандюку. Причем нет, э, не имеет значения, будут на этих э, бандюках погоны или это будут обычные насильники, грабители и убийцы. И раньше можно было лишиться своей квартиры и узнать об этом по своему любимому дивану, выставленному перед подъездом к вашему приходу с работы. Теперь, согласно так называемым законам от 16 января, заочное решение судов станут нормой. И когда вы узнаете от покупателя вашей квартиры, что вы в ней больше не хозяин, у вас останется только шикарная возможность судиться с милицейской бандой Януковича с позиции вокзального бомжа. Конечно, вы победите морально на небесах. Да и любое упоминание в суе чиновника из правящей партии сразу будет расценено как клевета и упоминавший загремит на пару лет в тюрьму. И еще легко отделается, ведь подобная критика запросто может потянуть на угрозу государственному строю, а за это уже можно сесть на 15 лет. Для сравнения, сын депутата от партии регионов Владимира Демешкана привязал чугунную батарею к спине своего конкурента и со словами «Передавай привет Кусто» бросил его еще живого в реку, получив за это впоследствии условный срок. Как видим, убийство со стороны власти оценивается гораздо гуманнее критики этой самой власти. Но что-то слишком много внимания э, уделил я этим выдавленным регионалами из себя бумажкам, чем место на ролике в туалете. Я не считаю то, что приняли вздернутыми вверх копытцами члены бело голубого бессловесного стада законами. Поэтому мы здесь многие в касках и в масках, и я продолжу ее надевать, даже когда эти якобы законы якобы вступят, якобы в силу. Я, именно поэтому я называю Януковича и его комарилью жуликами, грабителями жадным сбродом и помешанными на богатстве самодурами. Поэтому я буду и дальше узнавать и распространять информацию о любых преступниках, будь на них погоны или мантия. И поэтому я буду делать все, чтобы нынешняя воровская шайка, случайно задержавшаяся у власти, как можно скорее была выброшена на помойку позора и попала под справедливый суд общества. Однако не зря гражданин по кличке Юра Янакиевский строит под Киевом второе межеворье, не сильно уступающая по размерам первому. Не зря сынок гражданина Януковича возводит в Крыму на месте бывшего государственного предприятия очередной семейный дворец. Кстати, помог ему в прихватизации этого предприятия наш новый смотрящий Алеша, который был его директором. Они думают, что и дальше будут править нами, как своими крепостными, а Украиной, как своей вотчиной. Дело осталось за малым. Чтобы мы им это позволили. Вот только скажу словами классика. Не дождетесь. Слава Украине!